Остяху Радіо Свобода, лідер Кримсько-Татарського народу, народний депутат України, колишній багатолітній дисидент Мустафа Джемільов. Вітаю вас. У Мене перше запитання зараз. На заході лунає багато побоювань, що і в Америці, і в Європі на тлі кризи на сході України на Донбасі про Крим можуть забути. Взагалі. Тобто заспокоился Донбас, а Крим уже хай так, як иде, як де. Як вважаєте, є така небезпека, що Крим может просто бути забав? Да, у нас тоже есть такие опасения. И, кстати говоря, несколько днів тому назад в Варшаве у меня была встреча с Обамой. Я прямо это сказал, ну, просто я говорю, у нас очень большие опасения, что вот Крым может оказаться предметом торга, чтобы россияне не продвигали дальше материковую часть Украины, могут забыть Крым. Обама заверил, заверил, что ничего такого не будет, что пока последний квадратный метр оккупированной территории не будет освобожден, санкции не будут прекращаться. Ну, конечно, хотелось бы, чтобы эти санкции были более эффективны, а не, там, скажем, рассчитанные на многие годы или десятилетия. Вот это беспокоит нас. Новый президент Украины Петро Порошенко очень четко заявил про то, что он верит в то, что Крым повернется. И он сделает он это незабаром, очень быстро. И чи вы поделяете этот оптимизм о шиткого повернения Крыму? Когда после инаугурации у меня вот спросили, вы надеетесь на то, что все-таки Крым будет освобожден? Я сказал, что за вопрос, надеетесь? Я уверен, что обязательно будет освобожден, и я думаю, Порошенко тоже разделяет эту уверенность, потому что то, что совершила Россия, это вызов всему обществу, мировому общественному мнению, вызов всем мировому порядку. И если это, с этим примирятся западные страны, это просто будет угроза миру во всем мире. Поэтому даже дело не в том, что там беспокоятся они там у украинцев или каких-то крымских татарах всего там 300 тысяч, а хотя бы из чувства само сохранения они должны предпринять эффективные меры, чтобы положить, поставить агрессора на свое место. зараз в целом, много про то, что Україна не є дуже багатою державою за 20 понад років, якщо татари повернулися до Криму, вона, можливо, намагалася допомогти матеріально татарам, але могла зробити те, що могла зробити. Все ж таки, що Україна дала найголовніше кримським татарам, чого вони зараз не мають в Криму, який анексований Росією? Що вони втратили, чого вони не мають зараз? Конечно, Украина в целом государство, учитывая Крымско-Татарский фактор и какую они роль играют в таком чувствительном регионе, как Крым, должна была больше придать значение этому, должна была решить правовые вопросы, я уже не говорю об экономической, но сделано то, что сделано. дело в том, что к власти приходили не национально-демократические силы, которых мы всегда поддерживали, а поскольку мы не голосовали за те политические силы, которые приходили к власти, и у них было соответственно отношение к нам. А, то, что сделано, что бы там у нас не было, мы все-таки были в свободной стране. А свободу никаким материальным благом нельзя обменять. И какие бы там, скажем, сейчас Россия благо там по обустройству, по строительству, там жилья навещал, но если не будет свободы, такая нам страна не нужна. И ну и вообще вот этот разговор мы сделаем больше. Мы свою родину не выставили на продажу, кто даст больше. Мы определились, мы видим свое будущее как национально-территориальную автономию в рамках украинского государства. Крапка, больше торговли на эту тему нет. Дуже дякую, Мустафа. В гостях у Радио Свобода был лидер крымско-татарского народа Мустафа Джимелев.